велосипедная кишечка. С ней в комплекте переходник под детские велосипеды, под ниппель. Это под золотник, это под ниппель. Сверлышко на 7. Как раз где-то здесь 7,2 резьба. Сверлышко на 7 изнутри. Потом ее сюда присоединить. Накрутить. Ну, сюда бутылку. Вот. Эту сторону обрезал. Одевать здесь в этой, вот здесь клапан, поэтому он позволит, пробую продуть, таким образом прокачать можно самому, конечно, подливая. Я там видел в интернете, народ разные, там жигулевские клапана ставят с топливные обратные. Ну, это надо ехать его покупать. Там кишечка валялась. Я ее обрезал. И прокачаю таким образом. Так, по переборке переднего суппорта. Вот эту проволоку так отверткой вынимаете. Разнимается вот это и вот эта части. Выезжает здесь направляющая. Вот. Как-то по-дурноватому трохи сделано. Ну, так уже. Здесь направляю вот эти вот заглушки вытянуть. Вот это поменял. Сальник не менял, потому что дали придурки не мой ремкомплект. Но они в принципе не текли. Вот, и сальник, и пыльник не подходит. Козелы, блин, 2 раза ездил с задними, и с этими уже не поеду. Не текут, и все будет ходить. Вот. Просто прочистил, все перемыл, смазки наложил. Вот смазочка неплохая, хвалили. Как-то называется. Слипкотте. Смазки побольше наложил сюда и разработал, все ходит. Собрал обратно. Ставлю, там несложно, тут два болта. Вот они. Раз, тут второй. И штуцер высокого давления тормозной. Передние легко снимаются. Ну да, показал же, что получается. Вот это накрутил. И все, и на штуцер его одеваю. И прокачиваем. Сюда жидкость будет собираться, и больше того, оно с клапаном. Можете сами качать. Вот, только подливайте жидкость. И не надо задействовать тех, кто потом дорого берет. Я имею в виду родственников. Еще раз передний суппорт. Снимаете, ну вот, сняли его, 2 болта открутить. И вот штуцер высокого давления. Снимаете вот эту пружинку, она легко снимается отверточкой. Колодки, это сюда вынимается, это тоже вынимается отверточкой, подковырите. Она там внутри поршень, такие лепестки входят, ну, типа жестяные такие. Вот, это все вытянули. Потом, когда вы это сняли, у вас вот это отсоединится, можно просто потянуть, вот это потянуть сюда, и она выйдет. Здесь вот 2 направляющих, вон они, я их посмазывал. Вот. Это так называемая, ну, наверное, часть, рабочая часть суппорта, хотя они вроде как обе рабочие. Вот тут это, наверное, ну, как бы резиновые направляющие такие сделаны, в которые ходят металлические направляющие. Вообще не то, что не то, что смазки не видели. Ну, не знаю, блин, они даже, ну, вообще сухие были.
Или вроде как и не менял их никто, но на заводе же должны были мазать, хоть засохшее что-то должно было быть. Вот. Не знаю, я промазал обратно. Значит, поршень тоже штуцер выкрутили. Болт на 10 обыкновенная резьба подходит сюда. Закрутил, вытолкнул поршень. Вот. Перемыл, прочистил. Пыльник тоже там на смазочку посадил. Подпыльник смазки наложил. Насальник уплотнительный. Вот. И обратно затолкнул его туда. Вот. Можно струбцинкой воспользоваться, потому что руками тяжеловато идет. И все, и ставим. В обратном направлении, естественно, собрал, смазал. Это все перемыл, перечистил назад, поставил колодки. Тоже здесь места эти посадочные. Посадил тоже на эту смазку. Пружину поставил. Пружина это, она придавливает вот этот к этому половинке суппорта. И колодки держатся, не выпадают.